У жовтих водах питання з дефіцитом пального для автомобілів швидкої допомоги вже стало одним зі звичних на міських оперативних нарадах, як і звернення до населення з проханням благодійної допомоги. Останнім часом в цьому напрямку є певні зрушення. Я вам тут говорю, що дякую населенню, яке нам дає, да? а, ну, за останній місяць, да, ми, як говорите, поки у нас бензин був добре, ми копили трохи грошей на чорний день. Тому що, на жаль, ті договори, які ми патенти закупкам сэкономить для денег они пока лежат на регистрации в казначействе и купить бензин мы пока не можем и у нас сейчас возникла небольшая проблема с дизельным э, топливом и поэтому те деньги которые мы за этот месяц подкопили мы сейчас в общем используем на дизель потому что у нас практически все машины новые и два Peugeot и Ford работают на дизеле только газель работает на бензине поэтому чтобы население не думало что те деньги которые они сдают вот за неделю это получается 800 900 до 1000 гривен, у нас там три с половиной тысячи скопилось, и мы сейчас их используем на закупку дизеля, потому что пока не зарегистрированы у нас договора. Выконача обовязки начальника СМСЧ-9 Нелли Тарасьева, звернулась и с до завидующих аптеками отпускать пильговые лекарства, согласно программе для гипертоников. У нас очень много жалуется, что все-таки аптеки, очень многие, э, они выдали медикаментов на 2-3 тысячи, как мы говорили, да, а некоторые вообще не выдали, и прекратили э, выдачу медикаментов по рецептам, потому что они ожидают, хотели бы предоплаты. Понятно, что администрация предоплаты делать не будет. И... И буквально хотела такую маленькую ремарку сказать, что у нас на диспансерном учете среди населения у нас 27% взрослого населения это гипертоники, 11 тысяч практически получается население. И, и из всех, из 42, да? вот. А за 9 месяцев у нас зарегистрировано 82 инфаркта и 205 инсультов. Это достаточно высокие цифры, поэтому я хочу обратиться ко всем аптекам. Пожалуйста, но ну будьте добры, но ну подумайте о населении города, потому что люди, которые не получают этих препаратов постоянно, они должны их каждый день получать. И ну, это ведет, конечно, к не очень хорошим последствиям. Показник захворюваності на респираторные инфекции у дорослого населения снизился, а в детей, навпаки где-то Температура на улице вроде бы становилась невысокая, но тем не менее у нас было такое зачищение, дети не болели, за последнюю неделю у нас заболеваемость детская выросла в 2 и 3 раза, а взрослая немножко снизилась. Но было понятно, если взрослая в семье болеет, то конечно будут болеть и дети. Привитых у нас 739, из них 425 взрослые, вот в основном это а Воздгуки плюс 100 сотрудников медсанчасти. Я обращаюсь к населению города не один раз, но все-таки другие предприятия не прививаются. И детей из них 314. Ну, в основном за бюджетные деньги, которые были куплены на Горану. И мы обещали, что у нас регистратуры будут с мобильными телефонами. То есть у нас уже с сегодняшнего дня подключены телефоны мобильные и Киевстар, и МТС и по взрослой поликлинике, и по детской. Для того, чтобы могли те, кто Включили городские телефоны, могли, в общем-то, дозвониться по мобильной связи. Но тоже дополнительных у нас сотрудников не будет, поэтому понятно, что на мобильном телефоне будет человек и на городском, и на мобильный. тому чтобы не было претензий, если вдруг сразу же телефон не берут. За минулый тиждень до медико-санитарной частины звернулось 8 осіб за то. А Ирина Серба, Жовтоводська участница АТО, повернулась после реабилитации додому. В стационарах у нас четверо больных. Один ребенок в детском отделении, женщина в родильном отделении, один в туберкулезном. И сегодня, вчера поступил ребенок с переломом. Очень приятно, что она уже ходит не над, с костылями, а с палочкой перемещается по улице, а по квартире, даже уже без палочки. Ну, конечно, сустав хрустит, полностью он еще на 90% не сгибается. Ну, очень удачно сделана операция. Была в Одессе на реабилитации, очень довольна. Конечно, говорить достаточно сложно было, но тем не менее, хотя бы человек двигается. Сегодня она находится в части в Кривом Роге, а четверг-пятница будет на врачебно-контрольной комиссии в Днепропетровске. Но надеется, что может даже после еще у нее 10 дней реабилитации, хочет вернуться все-таки к своим ребятам, которые ей звонят.